Здравствуйте! В этом видео мы поговорим про кашель у детей. Некоторые кашли бывают из-за вирусной причины, другие из-за бактериальной, а третьи виды кашля они не связаны ни с вирусом, ни с бактерией. И иногда по звуку кашля мы можем предположить, какая именно причина этого кашля. В этом видео я расскажу и дам вам послушать 9 разных типов кашля у детей. Меня зовут Станислав Андреянов, я врач-педиатр, и вы находитесь на моем канале о здоровье детей. Досмотрев это видео до конца, вы будете знать, как не пропустить ложный круп, как можно заподозрить коклюш, а также какие есть особенности кашля при астме у детей. Подпишитесь на канал, поставьте палец вверх, и мы начинаем. Первый тип кашля – это лающий кашель. Кашель напоминает как будто бы лай собаки, при этом может сопутствовать тяжелое дыхание и осипший либо охриплый голос. И данный вид кашля, как правило, возникает при ложном вирусном крупе, он же еще называется стеноз, либо его называют острый ларингит. Данное заболевание, как правило, возникает у детей примерно до 3 лет. И что делать при данном кашле, так это обратиться к педиатру и, скорее всего, понадобится ингаляция с пульмикортом. Переходим дальше. Кашель с мокротой. Такой оттенок кашля связан с возникновением слизи, насморка и какой-либо мокроты в дыхательных путях. Иногда врач может услышать даже грубые хрипы, но это называются проводные хрипы, и как только откашливается мокрота, они пропадают. Такой кашель чаще всего бывает при обычной простуде, то есть при ОРВИ. А как лечить ОРВИ у ребенка, на моем канале есть видео, рекомендую с ним ознакомиться более подробно. Следующий тип кашля – это сухой ночной кашель. И данный кашель может быть косвенным признаком бронхиальной астмы. То есть для аллергических всяких кашлей именно ночное время характерно. Поэтому настоятельно рекомендую обратиться к своему доктору и исследовать данную гипотезу. Далее мы переходим к четвертому типу кашля. Это слабый хриплый кашель. Еще на английском языке его называют miserable. Данный тип кашля может косвенно указывать на грипп, а особенно если есть высокая температура под 39, под 40, сильный озноб, боль в мышцах, слабость, и все это с первого-второго дня болезни, то, скорее всего, это все-таки грипп. Далее, коклюшный кашель, или его еще называют петушиный кашель. Его особенность заключается в том, что человек делает резкий звучный вдох после закашливания. Прям вот такой звук может издавать и не один раз за день, там десятки раз. Такой кашель частый, приступообразный. На фоне кашля может даже случиться рвота, а иногда развивается и одышка. При данном кашле мы также должны обратиться к педиатру и, возможно, понадобятся противокашлевые препараты по типу бутамират, кадилак нео, синекот и так далее. Шестой тип кашля – это сильный, грубый, влажный кашель, который длится более недели. Это нередко характерно для пневмонии. К тому же, если помимо такого длительного и грубого влажного кашля есть еще слабость, долго не спадает температура, то я рекомендую провериться на пневмонию. Это сходить к своему врачу, который, скорее всего, назначит рентген. Следующий тип кашля – это такой сильный, грубый, грохочущий. Он характерен для бронхита у ребенка. При данном кашле могут быть и хрипы, в том числе в легких. Родители даже часто отмечают, что ребенок как будто бы сейчас выплюнет легкие, то есть это очень грубый такой надсадный кашель. Иногда может сопутствовать и температура, и даже одышка. При данном кашле врач может услышать даже сухие свистящие хрипы, а это значит, что у ребенка есть бронхообструкция. И при бронхообструкции мы делаем ингаляции.
Но важный момент, ни в коем случае не используйте отхаркивающие препараты, ну как минимум самостоятельно, без рекомендации врача. Это связано с тем, что данный препарат может навредить и будет ухудшение вплоть до пневмонии. Следующий тип кашля — это рефлюксный кашель. Он характерен, когда есть заброс содержимого желудка через пищевод в горло. Происходит, так скажем, ожог слизистой, и это дополнительно провоцирует кашель. Плюс на фоне этого кашля ребенок будет как будто бы здоров, то есть кашель возникает на фоне полного здоровья. Здесь нужно соблюдать правильную диету и, скорее всего, понадобится ФГДС. Видео про рефлюкс и когда нужно делать ФГДС также есть на моем канале, рекомендую ознакомиться. И последний, 9-й тип кашля — это аллергический кашель. Это, как правило, влажный кашель, который также возникает на фоне здоровья в том плане, что нет температуры, нет слабости, нет одышки, но может сопутствовать насморк либо слезотечение. И механизм данного кашля то, что у нас образуется слизь, и она стекает по задней стенке горла, раздражая кашлевые рецепторы. Соответственно, в этом кашле нам нужны будут антигистаминные препараты и избавиться от аллергенов. То есть мы должны сначала найти причинный аллерген и по возможности его избегать. А на этом наше видео подошло к концу. Я познакомил вас с теми типами кашля, которые бывают у детей, и надеюсь, теперь вы будете более уверенными при возникновении кашля у ребенка. Хочу рассказать, что у меня есть закрытый чат для родителей. Это такое мини-сообщество в телеграм-канале. В нем я отвечаю на все вопросы родителей о здоровье ребенка круглосуточно, то есть я постоянно на связи. Родители задают такие вопросы, как мое мнение о каком-либо лекарстве, я интерпретирую анализы, также мне присылают фото и видео, например, видео кашля, либо фото сыпи. Узнать подробнее про этот чат можно по ссылке, которую я ставлю в описании. Также у меня есть большое пособие по простудным заболеваниям, это мой большой труд, в нем я рассказываю про ОРВИ, про грипп, про красные флаги, бронхит, пневмонию, ларингит и так далее. А ознакомиться с этим пособием можно также по ссылке на сайте, я оставлю ее в описании. Спасибо за внимание, берегите себя и своих детей.